BiPAP и 3PAP или Bi-Level и 3-Level терапии. И принципы настройки Auto 3PAP в амбулаторных условиях. Применение методов респираторной поддержки у пациентов с синдромом обструктивного апноэ сна тяжелой степени, у пациентов с сочетанием синдрома обструктивного апноэ сна с хронической ночной гипоксемией. Ну, это такое второе подназвание этой лекции. Собственно говоря, вот те методы Bi-Level, B-Level, BiPAP и 3-Level, 3PAP, ну, мы будем, наверное, проще BiPAP и 3PAP называть, да? Они именно и применяются преимущественно в той ситуации, когда мы имеем у пациента сочетание апноэ сна и хронической ночной гипоксемии. Хотя, конечно, есть показания прочие еще к 3PAP, связанные с высокими уровнями давления, с утечками через рот и так далее. Но здесь мы будем говорить, собственно говоря, именно о коррекции вот этого вот синдрома перекреста. Ну, такую картинку вы уже все неоднократно видели. Но обратите внимание, если у нас человек начинается у человека остановки дыхания, сатурация падает, но в то же время она, когда человек начинает дышать, достигает практически нормальных значений, тех, которые даже в бодрствовании. Да? И какие бы ни были выраженные десатурации, ну, может быть, только вот здесь немножечко как бы провальчик такой образовался. Но на самом деле вот здесь мы видим, что какие бы ни были глубокие десатурации, в итоге, когда человек начал дышать, все равно сатурация нормализуется. То есть, собственно говоря, сатурация падает на сам факт апноэ. А без апноэ она практически нормальная. Вот здесь совсем другая ситуация. Когда человек еще бодрствует, более-менее сатурация нормальная, но как только он заснул, все провалилось. Но это так называемое корытообразное снижение. То есть даже если человек здесь и начинает дышать, все равно сатурация до нормы не восстанавливается. Вот может быть только здесь, или более-менее здесь, или здесь. Но это те эпизоды, когда человек, собственно говоря, вообще просыпался. А когда он спит, получается, что вся сатурация ниже нормы, обратите внимание, 71% средняя сатурация в течение ночи. Вообще-то это основание для срочной госпитализации в блок интенсивной терапии. Так, если бы у человека вы увидели сатурацию среднюю 70, да? Но пока он не заснул, у него сатурация здесь получше, и поэтому он поступил к нам в санаторий, а не в блок интенсивной терапии. Ну и здесь достаточно хорошо видно на такой вот, сколько здесь, трехминутная где-то, наверное, разверточка, трехминутная развертка, что когда человек перестает дышать, сатурация резко падает, допустим, здесь до 60, приблизительно там 8, ну или здесь даже до 59. Но даже когда человек начинает дышать, она до нормы не восстанавливается. Вот это как раз очевидное проявление хронической ночной гипоксемии как таковой. Ну, вернее, в данном конкретном случае сочетание тяжелой степени синдрома обструктивного апноэ сна и тяжелой хронической ночной гипоксемии. То есть мы как бы имеем две проблемы, которые взаимоусугубляют друг друга. И в этой ситуации, собственно, что нам может помочь? Если мы применяем обычный СИПАП, да, мы можем устранить апноэ, да, мы можем устранить храп и даже флоу-лимитацию, и мы не увидим этих проблем. Но в то же время у пациента, если у него помимо апноэ сна еще и хроническая гипоксемия, мы видим, что мы не нормализовали насыщение крови кислородом, мы не нормализовали сатурацию. То есть, допустим, мы не видим никаких эпизодов апноэ, гипопноэ, но мы видим сатурация, допустим, 85 или даже ниже. То есть, с которой тоже нужно что-то делать. Собственно говоря, когда у нас не было еще B-Level систем, о которых мы поговорим, там или BiPAP, или 3PAP, то, собственно, в контур CPAP аппарата включался как кислородный концентратор. И постепенно повышалась концентрация в смеси, да, кислорода, тем самым мы достигали улучшения оксигенации. Но получалось, что мы использовали параллельно два аппарата. Ну и ладно, если CPAP у нас еще весит там 2-3, ну раньше там 4 килограмма, то концентраторы кислорода, да, весят сколько? Если это не портативные и которые не работают на пульсе, а, собственно, постоянный поток дают, это 12, 13, 20 килограмм.
Ну и понятно, что как бы, ладно, с СИПАПом человек может попутешествовать, а как он будет путешествовать с СИПАПом и кислородным концентратором? Да, наверное, не ахти как удобно. И смысл, собственно, двухуровневой терапии тем, что мы даем два уровня положительного давления. Причем нижним уровнем давления, но здесь 5 сантиметров это маленькое достаточно давление, но оно ведь может быть нижний уровень и 10. Да? Мы открываем дыхательные пути и не даем им спадаться. А разницей вот этих давлений обеспечиваем фактически вспомогательную вентиляцию легких. То есть дополнительно на вдохе раздувая легкие, а на выдохе уменьшая существенно давление и улучшая, облегчая вдох. То есть мы обеспечиваем еще некую степень респираторной поддержки. Вот так называемым двухуровневым, там, или потом мы будем говорить трехуровневым положительным давлением. Вот достаточно характерная картинка. Как раз сочетание апноэ сна и хронической гипоксемии. Посмотрите, здесь у нас идут эпизоды апноэ-гипопноэ, ну и конкретная классическая картинка синдрома обструктивного апноэ сна на пульсоксиметрии. А здесь вроде бы у нас все более-менее нормализовалось. Мы практически не видим, ну кроме храпа может быть, не видим апноэ-гипопноэ, а сатурация у нас 85. Что явно не соответствует нормальным значениям. А вот так, собственно говоря, мы можем с этой ситуацией справиться. Вот мы применяем СИПАП-терапию с давлением 14 сантиметров. У нас все хорошо. У нас, собственно говоря, не видим мы никаких существенных проблем. Мы видим СИПАП, но это как бы давление, и сразу видно поток здесь. Но он может быть немножко в размерности маленький, но, по крайней мере, мы не видим каких-то дискретных падений. Да? И мы видим, что сатурация у нас ровненькая, но тоже 86, но явно сохраняется хроническая ночная гипоксемия. А вот здесь мы перешли в режим двухуровневой вентиляции. На вдохе 17, на выдохе 10. И обратите внимание, буквально там в течение 2-3 минут сатурация увеличилась аж на 4%, что в принципе весьма значимо. Да, может быть она не идеала достигла, но все-таки уже 90%. Тем самым получается, что применяя двухуровневую систему, мы решаем две задачи. Мы одновременно и синдром обструктивного апноэ сна устраняем, и устраняем хроническую ночную гипоксемию. Если мы имеем просто хроническую ночную гипоксемию, ну как здесь, да, но здесь тоже видно, что кое-где накладывается и такая вот, скорее всего, синдром обструктивного апноэ сна, но более-менее видно, что проваливается без выраженных дополнительных падений, да. Ну, будем считать, что это вот просто классическая картинка хронической ночной гипоксемии. Мы даем 2 литра в минуту кислородотерапию через канюльку, и мы видим практически идеальное состояние насыщения крови кислородом. С другой стороны, если бы мы имели еще и наложение здесь выраженной степени тяжести синдрома обструктивного апноэ сна, то кислород бы, может быть, и дал какой-то эффект. Но остановки-то дыханием остались. Более того, даже делали такие эксперименты, когда человека с апноэ сна помещали в барокамеру. Ведь почему мозг начинает дышать, вернее, посылает импульс об открытии дыхательных путей и то, что нужно подышать, когда он видит критическое падение сатурации. А если поместить человека в барокамеру, у него просто остановка дыхания длится не минуту, а 3. То есть пока в конце концов все равно упадет насыщение крови кислородом критично, оно просто гораздо позже упадет. И мозг все равно проснется. То есть получается, давай кислород у пациента с тяжелым апноэ, не давай кислорода. От этого кардинально мы ситуацию не улучшим. То есть получается, что если мы только кислород применяем, это и зарезервировано просто для хронической ночной гипоксемии. Ну, у пациентов, допустим, с Хоббл или какими-то другими патологическими состояниями, которые дают вот эту так называемую, назовем ее чистой хронической ночной гипоксемии без апноэ сна. А вот как раз ситуация такова, когда даже двухуровневым аппаратом не удалось поправить ситуацию. Вот мы видим, человек заснул.
мы видим, сатурация существенно снизилась. Хотя мы не видим выраженных десатураций, но мы видим падение насыщения крови кислородом. То есть сохранение хронической ночной гипоксемии. Здесь мы переходим в режим B-level и постепенно его титруем. И по чуть-чуть сатурация возрастает, но тоже не достигает нормальных значений. И вот здесь мы еще прямо в контур уже B-level аппарата включаем кислород, тем самым существенно увеличивая насыщение крови кислородом. И видим здесь просто идеальное насыщение крови кислородом. Собственно говоря, это как вот тот клинический пример пациентки, где мы применяли одновременно и B-level систему, вернее 3-level систему, да, и достаточно большую дозу кислорода, 4 литра в минуту. Кстати, что касается расчетов, это может быть больше теоретически, но тоже интересно. Как я сказал, опасность развития гиперкапнии, если пациент более-менее стабилен, начинается тогда, когда мы даем больше 50% кислорода в смеси. И опять же сейчас не беру интенсивную пульмонологию, острую дыхательную недостаточность и так далее. И там, как правило, высокие дозы применяются. В сомнологии все-таки низкопотоковые применяются методики. Так вот, каждый литр кислорода добавляет приблизительно 4% концентрации в смеси. То есть если у нас 21 в принципе в содержании кислорода в атмосфере, то значит, если мы добавили 4%, это сколько будет? 21 плюс 4. Какие способности в математике? 25. А теперь очень сложный вопрос. А если у нас в атмосфере 21%, а мы добавили 5 литров кислорода, на что большинство концентраторов, это их максимум, то, что не могут давать. Есть, конечно, концентраторы, которые 7 литров дают, но это уже немножко такие больше клинические системы. Стандартные, назовем их так, в кавычках, бытовые, вернее, концентраторы медицинские, но для применения в домашних условиях, у них максимум 5 литров в минуту. Так вот, сколько это значит концентрация в смеси будет? 41. Я же сказал, сложный вопрос, да? Если 21, а 4 на 5 это 20, да, 5 литров на 4% это 20, 21 плюс 20 это 41%. Да? Значит, соответственно, мы не достигаем все равно 50% в смеси, и риск развития каких-то вот этих гиперкапнических осложнений чрезвычайно мал. Полностью, наверное, отрицать невозможно, но чрезвычайно мал. Итак, теперь давайте поговорим все же, что такое 3-level или 3-PAP терапия. Для начала бы хотелось показать физиологию или патофизиологию спадения дыхательных путей во время сна. Когда наибольшая вероятность спадения дыхательных путей? В самом начале вдоха, да? И в конце выдоха. Потому что когда человек выдыхает, он ведь создает поток наружу, даже дыхательные пути немножечко подраздуваются, потому что мы сознательно выдаваем, создавая некое избыточное давление внутри дыхательных путей. А в конце выдоха, когда, собственно говоря, этот поток-то падает и останавливается, и мы переключаемся на вдох. То есть, я бы так сказал, вот этот в момент переключения с выдоха на вдох. Вот это максимально опасный эпизод, когда могут спадаться дыхательные пути в дыхательном цикле. И это хорошо видно. Вот у нас в конце выдоха, и в начале вдоха. Да, а когда у нас пиковые потоки, у нас дыхательные пути более-менее прилично открыты. То есть вот у пациента, собственно говоря, если это у нас просто в норме пациент, да, вот это пациент с тяжелой степенью апноэ. Мы видим, что самая критичная ситуация в конце выдоха, чуть менее критичная ситуация в начале вдоха, а уже на пиковом состоянии вдоха, или выдоха ситуация, в общем-то, нормальная. То есть, соответственно, нам что эта концепция позволяет придумать? Вернее, это патофизиология. Если обычный БИПАП, то он дает просто давление на вдохе и давление на выдохе. То есть два давления. Но потенциально, вот если бы это был просто БИПАП, и вот здесь бы было переключение на
вдох, то вот в этой части вероятность падения дыхательных путей была бы выше. Ну или даже в этой ситуации, если бипап, то у нас бы вот так продолжалось бы, да? Мышка видна. Да? И вот здесь бы начался бы вдох. И вот здесь вероятность падения дыхательных путей на этом пониженном давлении была бы максимальной. А соответственно, что получается? Если у нас вот здесь велика вероятность падения дыхательных путей, и оно, собственно, есть, а у нас сочетание апноэ сна и хронической гипоксемии, мы должны поднять это нижнее давление. Правильно? Ну, допустим, при 7 спадается, при 8 спадается, при 9, при 10 спадается, значит 10. А в то же время нам нужно обеспечить разницу вот этой вот респираторной поддержки, и, допустим, нам нужно тоже 10. Тогда, значит, если у нас нижнее давление будет 10, верхнее какое должно быть? 20. Да? А представьте себе, если у нас совсем тяжелый пациент, которому нужно 15. Давление нижнее, чтобы открыть дыхательные пути, потому что у него тяжелая степень тяжести апноэ. Какое у нас верхнее давление будет? 25. А это уже в сомнологии чрезвычайно вообще сложно переносится. Как раз я еще раз комплимент пульмонологам, как они вот могут давать 30 и в общем... И не заморачиваться, да? А мы не можем давать 30, потому что заморачиваемся, да? Ну, вернее, сам пациент скажет, пошли вы с таким давлением куда подальше. Вот когда он в реанимации лежит, да, он там как-то такого не скажет. А когда он просто пришел на своих ногах к нам в Центр медицины сна, и мы хотим улучшить у него качество сна, и говорим про прогноз жизни, там, какие цели у него в жизни, как он хорошо и весело будет их достигать, да, вот с давлением 30 он будет нехорошо и не весело их достигать, да? То есть, еще раз подчеркну, что занимаясь сомнологией, мы должны не только получить эффект, но эффект при должной комфортности самого процесса лечения. То есть мы должны найти баланс между, с одной стороны, эффективностью, а с другой стороны, приемлемостью лечения. Так вот, если мы в начале выдоха дадим меньшее давление, а в конце выдоха это давление несколько приподнимется, вот ровно в тот эпизод, когда максимально могут спадаться дыхательные пути, то вот здесь мы устраним вероятность падения дыхательных путей, слегка приподняв это давление, но степень вот этой респираторной поддержки это останется достаточно большой. Понятна мысль? То есть и почему, собственно говоря, тогда возникает эта вот концепция, то есть почему это целесообразно применять, несколько слайдов. Мы вот и там обеспечиваем практически один и тот же уровень респираторной поддержки, то есть разницу между вдохом и выдохом, ну, по крайней мере, началом выдоха. Но в то же время получается, что это обеспечивается та же степень респираторной поддержки, но при меньшей нагрузкой давлением в конце выдоха. То есть общая нагрузка давлением меньше, а степень респираторной поддержки в принципе почти одна и та же. Вот здесь такое некое более-менее подробное, может быть, немножко длинное описание, но как-то я пытался его сократить, но никак не получалось. То есть, соответственно, что касается вот этого давления ЕЕПАП в конце выдоха, и это дальше нужно будет нам тоже понимать, это то давление, которое фактически в режиме СИПАП, который аутосипап настраивает по принципам аутосипапа. Так вот это вот давление ЕЕПАП настраивается по принципам аутосипапа. Понимаете мысль? То есть мы дальше, когда будем говорить как раз о настройках 3-level аппарата, мы будем говорить, что ЕЕПАП, он должен иметь ровно те предустановки, как в режиме аутосипапа. А если вы вспомните про аутосипап, ну, какие у нас там первичные предустановки? Первое давление какое у нас? Ну вот, 4. Мы его... Нижнее давление какое? Комфортное. Комфортное давление. Значит, вот, если мы подобрали вот это ЕЕПАП 6, да? А ЕЕПАП на вдохе какое должно быть? В смысле, максимальное какое ЕЕПАП мы поставим? Если по принципам аутосипапа будем настраивать. Какой мы там диапазон ставим в аутосипапе? Мы в аутосипапе ставим диапазон давлений от комфортного до того, который аппарат в принципе сможет поднять в первую ночь. Какое там давление мы ставим? О, слава богу, вспомнили. 16.
То есть на аутосипапе у нас диапазон, в котором аппарат ходит. Да, если у него есть проблема, он повышает давление, если нет проблем, он снижает давление. Да? Значит, нижнее давление мы ставим, подбираем комфортное, то, с которым человеку приятно засыпать. Верхнее давление эмпирически мы ставим практически всегда 16. Да? Ну, если это тяжелая степень апноэ. Ну, говорим о тяжелой степени апноэ. Да? Так вот, в этом же трипапе мы это вот давление ЕЕПАП подберем ровно так. Мы нижний уровень подберем комфортный, а верхний уровень поставим 16. Вот тут вопросы есть? Вот тут нет. Прекрасно. То есть хотя бы с двумя параметрами уже разобрать. Не беспокойтесь, нам нужно будет теперь добавить еще только один. Третий. Ну, то есть уже два поняли, что это ровно тот же принцип, который в аутосипапе. Ни в чем не отличается. И настраивается это давление в трипапе по тем же принципам, что в аутосипапе. Если есть проблемы с апноэ, с остановками дыхания, он ЕЕПАП будет постепенно повышать. Если нет, он будет постепенно этот ЕЕПАП снижать. Понятно? Да? Ну, а вот здесь то, что под циферкой 1, ну, вы, наверное, все уже прочитали, да? Мы видим, что при том же более-менее уровне респираторной поддержки на 2 приблизительно гигапаскаля среднее давление снижается, и на 2 с небольшим гигапаскаля максимальное давление снижается. То есть еще раз говорю, что мы обеспечиваем тот же самый уровень респираторной поддержки, но меньшей нагрузкой давления. Вот когда у вас будут спрашивать, а в чем отличие бипапа от трипапа, можно, конечно, долго говорить о всяких 3 уровнях, конце вдоха, начало выдоха, но можете сами запутаться. Вы просто скажите, что это обеспечивается тот же уровень респираторной поддержки, но меньшей нагрузкой давлением и большей комфортностью. Вот такое простое, банальное объяснение принципа трипап-терапии. От бипапа. Да. Вот, собственно говоря, как это происходит. Вот это сейчас режим B-level. И мы видим, что у нас поток более-менее нормальный. Вверху это у нас отражение давления, то есть вдох-выдох. Вот здесь у нас вентиляция. А вот здесь режим перешел трипап. Видите, немножко поменялась вот эта вот составляющая, да? То есть она не такая, как здесь. То есть общая нагрузка давлением упала, а в принципе кривая дыхания никак не поменялась.